Прощайте, фермы. Мой пуховичок, ты защищаешь меня от невзгод и холода жизни. Я заботливо наполняю тебя самым разным пухом, но в основном пухом обид и страха. Страха пухом. Утки обид и страусы страха заботливо выращиваются мною на фермах моего разума и чувств. От долгого ношения пух в пуховичке утрамбовывается, превращаясь в плотную, крепкую злость. Он становится тяжелым, как драп, и совсем неудобоносимым. Но злых гусаков никогда не было на моих фермах. Наконец пришло жаркое лето, хоть и в последний летний день, и пора снять тебя, мой дружок и защитник. Я благодарна тебе. Я закрываю все фермы и переезжаю в город. Спасибо тебе. Прощайте, фермы.